О. Не знаю, что за ерунда. Будет, не будет. Тебе надо потише. Поближе делать, чтобы он тут круг был. Вот, хрустит. Но это тихо что-то хрустит. Крутится очень тяжело. Во. И все, и стало. Потом хоп, прокручивается. О, опять. Подшипник, скорее всего, наверное. Чего делать, понятия не имею. Как так подшипник хрустеть-то может, я фиг знаю. Не похоже, в принципе. О. Ладно, останавливай.